Доброго всем здоровья! Рада вас приветствовать на своем канале. Сейчас настала пора зимы. В эту пору взрослые и дети часто простуживаются. Быстро избавиться от кашля и насморка нам помогут народные рецепты. Лечение кашля народными средствами очень эффективно, используя самые обычные продукты, которые имеются в каждом доме. Для быстрого выздоровления, помимо лекарственных препаратов, надо использовать еще народные рецепты. Первый рецепт мы рассмотрим – это микстуру из яиц. Для этого нам понадобится стакан молока, столовая ложка сливочного масла, столовая ложка меда, 1 желток и щепотка пищевой соды. Микстура из яиц поможет вылечить даже самый сильный кашель. Этим рецептом можно вылечить даже сильный бронхит. Для приготовления яичной микстуры нужно сначала прокипятить стакан молока. Затем в теплое молоко добавить столовую ложку меда и столовую ложку сливочного масла. Взбить яичный желток и также добавить в кружку. Все перемешать. И последнее, в эту кружку добавить щепотку пищевой соды и хорошенечко все перемешать. Это очень эффективное средство, причем не только от кашля, но и от бронхита, ларингита и даже трахеита. Рецепт второй. Этот рецепт прост, но он очень эффективен от кашля и от бронхита. И уже после первого применения вы ощущаете облегчение. В состав рецепта входит пол-литра молока и сосновые почки. Для начала надо закипятить пол-литра молока и, сняв с огня, сразу добавить 1 столовую ложку сосновых почек. Даем настояться 1 час и все. Можно принимать. Выпить отвар нужно в течение всего дня. Далее повторяем процедуру по мере необходимости. Этот отвар еще очень хорошо поднимает иммунитет. Рецепт третий. Этим рецептом пользуются очень многие. Он также очень эффективный от кашля и от бронхита. Нам понадобится 1 луковица среднего размера и стакан молока. Луковицу очищают и нарезают небольшими кусочками. Лук высыпают в кастрюльку и заливают стаканом молока. Доводим до кипения и варим 10 минут. Затем все процеживаем. Если желаете добавить мед, то это надо сделать после остывания этого отвара. Принимать надо по столовой ложке 3 раза в день. Еще один эффективный рецепт от кашля с луком. Лук и чеснок всегда были известны как действенные средства от многих болезней. Нам понадобится луковица среднего размера, 2 столовые ложки меда, или можно вместо меда 200 грамм сахара и 1 литр воды. Надо мелко нарезать луковицу, добавить к ней мед 2 столовые ложки или сахара 200 грамм, залить литром воды, довести до кипения и варить 3 часа на медленном огне. Полученную смесь процедить, остудить и принимать 4-6 раз в день в теплом виде по 1 столовой ложке. Еще один рецепт, который используется при очень сильном кашле. Нам понадобится 1 головка чеснока, 2-3 головки среднего размера лука, пол-литра молока и 2 столовые ложки меда. Очищаем чеснок и луковицы, мелко измельчаем и заливаем пол-литрами молока. Ставим на огонь и варим 10 минут. Затем разминаем толкушкой и добавляем 2 столовые ложки меда. Принимаем этот отвар 5 раз в день по 1 столовой ложке, желательно теплым. Кому информация моя была интересна и полезна, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем здоровья!